Ох, ребята, не налюбуюсь на березовую рощу. Какая шляпота! Птички поют, душа тоже подпевает. Подпевает душа, подпевает. Сейчас, может быть, парочку веничков сорву березовых. Березовых нарежу. Рубятки мои помогают мне, кстати. Очень даже помогают мне веники резать. Вася вон на деревья лазит. Когда высокие березы попадаются, он залазит и скидывает веточки мне. Ну а Гера здесь подносит веточки, а я уж вяжу венички. Вот так вот. Так что такие пироги. Вот эту березку мы трогать не будем. Да я особо-то их и не колошматю. Что-то несколько веточек срезаю. Прощения попрошу. Вот это у нас путеводитель березка. По ней мы, как говорится, выходим из лесу, чтобы не заблудиться. Во. Ладненько, ребята.